Ты снимаешь? Да, снимаю, давай. Коротко о моих мозгах. Пыльное солнце в туманном болоте, прогнившие ветви в белесом дыму, лес, где вы входа нигде не найдете, и выхода там не сыскать никому. Липкие тропы и склизкое небо, вокруг серный запах и хлебная гниль. Мозг заскучал потому, как нелепо своим ароматом когда-то ваниль всюду бросалась, частиц не жалея. Но вместо нее лишь прижухший росток. В дебрях лесных ураганы звереют, слетая от запада в дальний восток. Реки из залой и высохшей крови, похожие на сладкий вишневый вектор, вечно текут и простились с любовью. Они как порезы размером с гектар. Солнце на небе в пыли пролежало, как мяч в чердаке. И в туманном дыму болото, где нет ни конца, ни начала. Там лучше не быть никогда, никому. Именно то, что описано выше, ужасный, вонючий, отравленный лес. В нем я отшельник, для общества лишний, глядящий на облачность склизких небес. Все.